напарюся. Банька! Парилка. Борис! Да, мама. Сначала взрослые моются. Борис! Чего? Веники дай. На. Угу. Компотик будешь? Боренька. Спасибо. Банька просто супер. Боренька, дай я сейчас толстусь. 5 минут. Прошло 2 часа. Ой, хорошо намылся. Ну теперь я? Сейчас подруга моя сходит, вот а ты. Галоши, что ли, скрипят? Ой. Сейчас иди. Наконец-то! Мой черед. Бля, въебался. Кто-то оставил пододеяльники? Где мой веник? Да помоюсь. Ой, Банька! Тащить котца. Твари.